Всем привет, это я и мое новое видео. Это один из самых сложных этапов работы, когда я заливаю верхнюю линзу или бугорок. Все время опасаюсь, как бы смола не сбежала за краешек. Если прозевал, то начинай все сначала. Нужно будет зашлифовывать и заливать заново. А вы не забывайте ставить лайки и подписываться на мой канал. Пока!